Доброго ранку, студентська республіка. Сьогодні почалася реєстрація. Давайте підійдемо до них, побачимо, як вона проходить. Скажіть, будь ласка, були якісь проблеми при реєстрації учасників? Так, проблеми, звісно, були, але вони першу чергу стосуються роботи регіональних кураторів, супроводжуючих, які не встигли завчасно або не повністю підготували нам матеріал. Итак, у меня к вам вопрос, не как регистрация, а как девушка. Скажите, почему девушки ноги бреют, а руки нет? Я сотрудняюсь в ответе. А если подумать? Не знаю. Вы спросите у Александра, она знает. Потому что руками соприкасаться друг другу, и когда будет щити, нам будет неприятно. Здравствуйте, а вы из какого города? Севастополя, третий день, несу палатку. Какой как вам на республике? Отлично. Нравится? Море позитива и хорошего настроения. Здесь очень весело. Привет, девчонки из Херсона. Херсон! Севастополь! Что это за регион? Севастополь! Нашу студентську республіку відвідала визначна людина. Сьогодні у нас була заступник міністра у справах сім'ї, молоді та спорту Толстоухова Світлана Валентинівна. Вона відвідувала разом з Павлом Мікнянським та групою експертів та інших людей, які супроводжували її по визначних місцях нашої прекрасної країни. Вона відвідувала захід, схід, центр, південь. Вона побачила, як працюють люди, як відкривала студентська республіка. Как мы видим, буквально через несколько часов здесь должно было проходить открытие. Вы видите, что случилось после недавнего шкафа. Буквально минут 20 назад небо еще было затянуто тучами, и ветер снес напрочь эту 140-метровую барную стойку. Хотите рассказать, пожалуйста, что здесь произошло? А ничего, просто шел дождь, начал накрапывать. А потом усилился, ливень такой начался. И, Папа, держи, порыв, и ветер, ветер, порыв, пары. порыв ветра, не было ветра, а потом порыв ветра И буквально две секунды это все раз это Настолько да. сильно, там погнуло металлический опор да. да, буквально, я говорю, две секунды порыв такой один Как, как, как смерч прошел, как смерч Здравствуйте, Евгений Здравствуйте. Что вы можете сказать по поводу произошедшего? Ну что я могу сказать? Предсказания сбываются, мир рушится. Даже не знаю, сможем ли мы построить какой-то новый мир, более совершенный, чем был, потому что я считал, что вот это уже совершенно. Оказывается, какие-то какие, -то, какие -то природные стихии могут так быстро все разрушить. Я в шоке. 12. Число 12. 12 субфестивалей. 2012 год. Тогда обещают конец света. Я Солнечный. понял, но я больше склонен считать, что 12 это то, что есть, а вот это 13 вот 13-е это. 12 вот... лет республики 13 произошло это. Да. Это предвестник, это событие, предвестник катастрофы всего мира. что вас не устраивает как вообще вообще все круто честно но немножко организация подвела Знаешь, вот, а паспорта... паспорта а зачем вы здесь стоите общем, я сейчас... а хочу покушать а они дают вот А так. что вам сказали почему не дают а я еще не спрашивал а, вы еще не спрашивали. <свят> <свят> я только подошел я паспорт свой искал, не нашли вообще я как -то... нелегал здесь честно